самый большой кайф, когда ты едешь по темноте. Вот они раскопали свои вот эти вот непонятные иероглифы на асфальте. Ну, раскопали и просто бросили на ночь. Причем тут глубина, наверное, порядка сантиметров 5 или даже 7. И вот это вот чудо, его особо и никак не объедешь, если ты едешь по той стороне. Да и по этой ты тоже фиг объедешь. То есть если только такими зигзагами. Ну, слава богу, что хотя бы сейчас не пятница, а то они могли раскопать и оставить это просто на выходные.